чудо Восточной Пруссии. Чужая земля горела, обломки домов, руины. А мне бы выбраться целым, не прожил я половины. В разбитой кирхе распятие, на сером плачущем небе. Голос дождя невнятен, но слышится в нем их штербе. Я после зимы блокадной, смертей повидавшей много, впервые плакал надсадно пред этим распятым Богом. Весь город был раной свежей, и смерть нам смотрела в лица, а Бог умирал за тех же, за наших солдат и фрицев. На этой земле, обожженной войной, куда нас привез эшелон запоздалый, заброшенный, тихой, еще не родной, так пахло кострами и яблоко палом. На этой земле, обожженной войной, дома без дверей и без окон встречали. На радость мы с братом зимой затяжной варенье нашли в оцаревшем подвале. На этой земле, обожженной войной, тревожно пока, не обжито и чисто. И дедушка немец, высокий и худой, совсем не похож на врага и фашиста. На этой земле, обожженной войной, нам голодно было, и счастье простое нам снилось, как ягоды ранней весной. А наши коровки паслись сухостоем. На этой земле, обожженной войной, обещанной, суженной, обетованной, нам жить предстояло. Все было впервой. Здесь детство кончалось, и трудно, и рано. На кировских землях пластами снега, а Пруссия солнцем пропитана вечным. В конце февраля запоет пересмешник, и Дейма свои не найдет берега. К нам немец пришел, он просил молока, и грея смотрел завороженно в топку. Варилась из мерзлой картошки похлебка, и плыли медлительно вдаль облака. А память напишет бесхитростный сказ, как верою в жизнь мы лечили невзгоды. Для внуков войдет в летописные своды все то, что привычным казалось для нас.